Появление трещин и сколов на стеклах автомобиля не зависит от опытности водителя, ведь даже небольшой камушек может привести к видимым повреждениям. С помощью этого набора вы сможете самостоятельно восстановить стекло, не обращаясь в автосервис. Все необходимое входит в комплект. Необходимо четко следовать инструкции. Однокомпонентный клеящий состав полимеризуется при дневном свете или свете ультрафиолетовой лампы всего за 10 минут. Клей легко заполняет трещину, дает усадку, стягивает края трещины, чтобы в дальнейшем она не расширилась. Полимер после процесса отвердения имеет схожий коэффициент преломления с автостеклом. Он не желтеет в будущем и не подвергается температурным изменениям после отвердения.